D'accord, il existait d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre pourraient peut-être nous aider. Чувствует, люди, чувствует. Талантом запахло. D'accord, je t'ai confié tous mes sourires, tous mes secrets. Même sans d'un seul enfer et le gardien inavoué, je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. Je t'en voulais la terre de coquille. Давай. Жми. Я вот хотела не оставить предложение. Полина, кусочек спою, Дим, для вас. Да! Вот давай. Это традиционно, немножечко да, просто. Да, пожалуйста, сюда. Пожалуйста. Чаровная радуга, ну сам бойся, бальсам бахтым дан, бальсам бахтым дан. Эта фраза переводится как «Хотелось бы познать всю свою красоту через собственное счастье». Спасибо большое. Молодец. А хочешь, я тебе кусочек спою, что мы можем... И это будет очень красиво вместе. А вот сейчас она Леньку выберет. Сейчас думаешь, да, это ошибка была? Традиция есть традиция, но я очень люблю как фольклорную музыку, так и современную, конечно же, несомненно. Поэтому мне очень нравится экспериментировать, синтезировать любое звучание. И, видимо, поэтому я здесь, бросаю вызов себе прежде всего, что я еще что-то могу сделать поинтереснее. Спасибо большое. Я скажу вам, что вы... Удивительно, вы все настолько разные, и у каждого настолько свой временной опыт и мудрость, что мне немного сложно выбирать, но я выберу. Я обещаю вам, Полин, что мы сделаем с вами дуэт. Дима, мне тоже нравится, импонирует ваше творчество. Господин Градский, слов нет. Вы замечательны, честное слово, но положу руку на сердце, искренне я бы хотела... Леонида Агутина выбрать, если можно. Я вам очень Полина симпатизирую. Спасибо. Полиночка, не обижайтесь. Лёнь. Спасибо, я пошла. Боже, какая вы тонкая. Какая она тонкая сегодня.